Сейчас это самое доступное, то есть цифровой фотоаппарат. А вы сама учка или учитель? Если я с детства я с детства с усилий лица, как фотоаппарат как -то, то есть с я ставлю деньги, и, хобби, и медитация, скажем Сейчас, я да, профессионально занимаюсь, то есть я постоянно, постоянно что-то изучаю, постоянно, учимся, постоянно учусь. Самоучки надо учиться постоянно. Да, любому человеку, в своем деле, учиться постоянно. Слово я слово себе передаю книгу в ну, библиотеке. Для, для кого-то она станет, может, чем-то. Немножко больше, чем книга, подаст, для кого-то станет. Ну, читающий, да, человек? Ну, читайте. Практически без а, По пословке должно да, Практически без А ви пересуваєтеся на як? От по Україні чи по країнах, чи як? На, на, чому пересуваєтеся? На всьому. Я їжу на всьому. Тобто, я взагалі, то есть, я машина, більше всього машина люблю, звісно. На поїзді я судово я дуже люблю железну дорогу. І, в общем-то, увлечення, повторна волна увлечення фотографії була зв'язана іменно з фотографуванням железної дороги. То есть, я ну, люблю железну дорогу, але, звісно, в лучших її проявлениях, а не в худших, що можна зустріти в Україні.

Що вас надихнуло, от як перший крок, от як ви самі, чи, чи хтось підсказав, чи дав у руки фотоапарат, хтось, чи як? Зайнялись творчістю, так? Ви знаєте, це було 7 років, я уже не Ну, <laughs> Скоріше всього мені подарили фотоапарат, у мене перший подарували подарили 8 м Это вот, такое советское такое чудо. Оно до сих пор у меня есть, до сих пор живое. Я даже на него недавно попробовал отснять цветную современную пленку. Ну, качество, конечно, как, картинки сейчас нельзя, взять, как бы это у нее серьезно смотреть. Ну, наверное, это и подтолкнуло. То есть был фотоаппарат, а как детское, да, желание что-то творить, да, что-то мастеровать, вот пошел фотографировать, понравилось. Наверное, так, не помню точно.